Всем доброго времени суток! С вами Лара. Приветствую вас на своем канале. У нас сегодня будет новое онлайн-гадание на тему «Ветер перемен». Мы посмотрим 12 знаков зодиака от Овна до Рыб на одну карту. Может быть, будут дополнительные карты. Посмотрим по ходу, какой же ветер перемен ждет вас в ближайшее время. Овен, Телец, Близнец, Рак, Дева, Лев. Весы, Скорпион, Стрелец, Козерог, Водолей, Рыбы. Овен. Карта Кольцо. Перемены могут относиться как к области семейных взаимоотношений, так и к области каких-то договоров, каких-то обязательств. Давайте посмотрим, чем же завершатся ваши перемены. А вы получите именно то, что вы хотите. Телец. Карта Луна. Карта Луна — это действительно очень переменчивая карта. Это карта качели. То есть в этот период вас будет где-то штормить. Ситуация будет для вас непредсказуема, так как карта Луна — это судьбоносная карта. Так и смотрим. Ловите удачу. Вы можете получить прибыль, вы можете получить какую-то финансовую поддержку. Близнецы. Карта Маска. Карта Маска говорит о том, что перемены будут связаны с тем, что вы не будете рассказывать о своих планах, вы все будете держать в тайне, вы все будете держать под маской. Так, и смотрим дальше. И вы знаете, ваш труд, он увенчается успехом. Главное не останавливаться, и вы делаете все правильно, потому что маска правит балом. Рак. Карта Лелеки. Представители этого знака действительно ждут какие-то перемены, очень хорошие перемены, потому что карта Лелеки всегда говорит о переменах, либо это говорит о том, что вы можете куда-то поехать, и перемены могут связаны у вас быть с поездками. Так, да, перемены, рог изобилия. Смотрите, какая хорошая карта. Перемены идут у вас очень прекрасные. Лев. Карта сердца. Вот перемены у вас могут быть связаны с любовью, либо с какими-то очень эмоциональными отношениями. Так, давайте посмотрим, какие перемены, чем закончится. Здесь кто-то от вас чего-то захочет. Здесь карта алчность. Есть такая украинская пословица «Нема лаве, нема кохання». Вот это этот случай. Поэтому будьте очень внимательны. Дева. С чем связаны у Девы перемены? Здесь карта Дом. Здесь говорится о том, что у Девы будут происходить какие-то перемены, которые будут касаться либо дома, либо родственников, либо своих домашних, либо стабильности, потому что карта Дом — это еще карта стабильности. Давайте посмотрим. Карта Справедливость. Вот все-таки это будет касаться дома. Это может касаться ваших родственников, где вы с мечом в руках захотите восстанавливать или восстановить справедливость. Весы. Карта Ключ. Карта Ключ говорит о том, что ваши перемены будут связаны с решением каких-то вопросов. Давайте посмотрим, как вы решите свои вопросы. Здесь выпадает карта Снадобье. Это говорится о том, что вам все-таки нужно будет подпитаться какой-то силой, может быть энергетической, может быть с кем-то пообщаться, может быть с кем-то посоветоваться. То есть вам не стоит в одиночку принимать какое-то решение. Вам нужна какая-то будет подпитка.
Скорпион. Карта джентльмен. Ну, если вы джентльмен, то это ваша карта, то есть все в ваших руках, все перемены в ваших руках. Если вы дама, то ваши перемены в жизни можно ждать от этого джентльмена. Так, какие же это будут перемены? Что, какой ветер принесет перемен? А вы знаете, вы завершите какие-то свои дела. Вы завершите что-то старое, ненужное. И вы пойдете в новую жизнь, в новые какие-то проекты. Но это будет такое непростое завершение дел. Это будет происходить во времени, и это будет где-то болезненный вариант. Но мы идем вперед, мы идем в будущее, в светлое будущее. Стрелец. Будет что-то постоянно изучать. И перемены будут состоять в том, что вы чего-то не видите, можно сказать, чего-то не догоняете в этой жизни. Поэтому, конечно, ваши перемены будут связаны с внимательным изучением либо событий, либо документов, либо людей. Давайте посмотрим. Карта вода. Перемены будут связаны в эмоциональном порядке. От того, что вы узнаете, и от того, что вы увидите в мелочах, вы ко всему отнесетесь очень эмоционально. Козерог. Карта ближнего окружения. То есть перемены вам принесет ваше ближнее окружение. Отсюда дует ветер перемен. Карта императрица. В вашу жизнь войдет какая-то очень важная дама с вашего ближнего окружения, которая изменит все в вашей жизни. Водолей. Карта тучи. У водолеев сейчас перемены идут не в лучшую сторону. Что-то происходит, он не совсем понимает порядок событий. Очень тяжело увидеть рыбку в мутной воде, и в этом его перемены, сложности. Так, водолей, не переживайте, здесь карта лилии. Вы получите все и сразу. Вы выйдете с этого мутного положения, с этой мутной ситуации. Вы увидите все, как есть на самом деле, и поймете, что рядом с вами находятся люди, которые своим, может быть, авторитетом, может быть, своими возможностями помогут увидеть правильную реальность. Рыбы. Карта якорь. Карта якорь говорит о том, что рыбы где-то засиделись, где-то застоялись, где-то находятся в периоде застоя. Но также карта якорь может говорить о работе, потому что это сигнификатор работы. Давайте посмотрим, о чем же говорит ветер перемен для рыб. Карта колдунья. Как интересно. Карта колдунья говорит о том, что в вашей жизни появится какая-то дама, которая поможет вам сделать правильный выбор, либо поможет вам разгадать какую-то загадку. Но также нужно будет обратить внимание, что с этой дамой нужно быть очень любезной, иначе она может принести немало вреда. Это карта предостережения. Также эта дама принесет вам ветер перемен. Вот такой интересный расклад получился для всех знаков зодиака. Может, этот расклад кого-то удивил, кого-то рассмешил, кому-то подсказал, кого-то напряг. Но надеюсь, этот расклад никого не оставил равнодушным. Благодарю всех, кто заходит на мой канал. Благодарю всех, кто ставит лайки, подписывается на мой канал, пишет мне комментарии. До новых встреч!